Уже 10 дней в Донецке продолжается голодовка чернобыльцев. И хотя силы иногда покидают людей, решимости меньше у них от этого не становится. Чернобыльцы заявляют, что они готовы идти даже на крайние меры. Эта решимость теперь укрепилась еще больше. Дело в том, что сегодня ночью Донецкий окружной административный суд запретил акцию протеста возле здания областного управления пенсионного фонда. Причина – угроза проведения теракта на территории Донецка, информация о котором была распространена несколько дней назад. По мнению правоохранительных органов, палаточный лагерь несет угрозу находящимся там людям, а также другим жителям города. Чернобыльцы с постановлением суда не согласны. Принято решение о том, что исполняется данное решение, не будет участниками акции протеста. Если в отношении нас будет осуществлен, в э, виде э, нас будут выносить здесь ОМОНовцы или пытаться будут выбрасывать, значит э, в противном случае у нас будут адекватные меры вплоть до самосожжения. У чернобыльцев вызывает множество вопросов сам факт запрета их протестов в связи с угрозой теракта. По их мнению, такие действия нелогичны, ведь сегодня вечером в Донецке проходит международный футбольный матч, на котором будут присутствовать представители европейских стран. Если существует угроза теракта, значит руководство страны и спецслужбы должны отменить этот матч. Но почему-то он не отменяется. Значит, получается, этот теракт направлен целенаправленно против участников акции протекста. Вопрос, кто этот теракт планирует? По заявлению городского совета, власти Донецка не ставят и не ставили целью ограничивать права чернобыльцев, проводящих акцию протеста. Городской голова сказал, что был вынужден действовать на основании официальных документов, поступивших от служб безопасности. Цель э -э в ни в коей мере помешать или каким-то образом э, наступить или решить вопросы, э, чтобы убрать чернобыльцев и прекратить их, их, их так сказать, акции. Мы преследовали только одну цель: максимальную безопасность и спокойствие в городе. Люди, собравшиеся у пенсионного фонда, говорят о том, что власти нет никакого дела до собственного народа. В чем мы виноваты перед народом Украины, перед государством? За то, что мы на сегодняшний день живы? За то, что мы не умерли, не умерли в течение 25 лет? Чернобыльцы уверены, что государство относится к ним несправедливо. Ведь, как говорят участники акции протеста, в Чернобыле они отдали самое дорогое, что есть у человека – свое здоровье, а многие – и свои жизни. На нас вот сейчас ходят у старухи и говорят, вы позабирали у нас деньги, которые нам должны быть. Где же деньги? Нам их никто не дал. Нас наоборот забрали, то что и было. За 10 дней без еды боевой настрой людей не уменьшился. По словам голодающих, им помогает вера в правоту их дела. Но если вера людей непоколебима, то служители веры, по словам чернобыльцев, не всегда готовы прийти на помощь. Как сказал Николай Гончаров, протестующие обращались в церковь с просьбой помолиться об их здоровье и дать благословение, но им было отказано. Они заявили о том, что президент Украины запретил им это делать. И все же без духовной поддержки чернобыльцы не остались. Священнослужители вместе с чернобыльцами молились за то, чтобы Господь вразумил представителей власти, и они удовлетворили требования протестующих. Церковь отделена от государства, и никакое государство не управит запрещать молиться за людей. Чем закончится противостояние власти и чернобыльцев, пока предсказать сложно. Но сами люди уверяют, что им терять больше нечего, и они готовы стоять до конца. Екатерина Павлова, Василий Дмитриев, Первый муниципальный.